Пока есть небольшой перерывчик, минутка отдыха. Можно посидеть, отдохнуть, замечательно, комфортно. А можно рассказать вам что-то интересное. Идите сюда поближе. Сегодня я хотел поделиться с вами своими мыслями по поводу такого высокоточного инструмента, как керны, пробойники, нокдауны, как кто называет. Вот этот сет, которым я пользуюсь, нужно понимать, что есть работа, когда мы осаживаем какие-то широкие площади, да, крупные фрагменты. И здесь у меня, например, вот такой от Ultradent сетап, какие-то такие крауны. То, что я не делаю молотком, я могу где-то точечно вот так вот отработать. Может быть, очень мощно, очень тяжелым молотком ударить. Но редко на самом деле использую в последнее время. Есть еще вот такой момент от Игоря Коронича, Крокарп насадка. Это тоже для чего-то такого более обширного. Дальше идут более точечные керны, и они имеют свою градацию по жесткости. То есть сначала у нас это нюсли, тефлоновый керн так называемый. Он мягкий, он аккуратно работает. Его минус в том, что он тупится и все-таки царапает лак, оставляет такие неприятные дефекты, которые нужно располировывать, которые, если их становится много, мешают обзору. Вот этот вот кернышек, это, по-моему, Ultradent, он жестче, он поинтереснее работает, но также он царапается, за ним нужно следить, поэтому как бы я все больше делаю выбор в сторону металлических кернов. Это VIP версия 2.0, офигительный керн, очень круто сделан, классно, вот эта вот сама ударная часть исполнена, очень нравится. И дальше после него идет, он чуть-чуть меньше диаметром, это от Kerpoint, 212 номер, тоже с магнитиком. Очень-очень рекомендую. Я перешел на более такую вот точную работу. Она как бы в какой-то степени какую-то опасность несет, возможно, но тем не менее дает немножко другую физику процесса, что происходит при более жестком ударе, более жестком окончании. Мы воздействуем на меньший фрагмент. То есть у нас не происходит проваливание площади, которая вокруг находится. Так как если мы, например, работаем вот этим, такой эффект будет более выразительный. Это, конечно, еще зависит и от стеймера, которым вы работаете. Я, например, перешел на молоток металлической головой, бью, чтобы удар был максимально жесткий, максимально резкий и максимально проникающий. Вот. Но в большинстве случаев я работаю именно таким образом, чтобы не было вот этих лишних каких-то раскачиваний, лишних провалов, так же как и лишних переподъемов на работе клеем или крючком. Почему острые крючки? Потому что они именно такую физику дают, более точечный локальный подъем без утягивания какой-то прилегающей площади. И сейчас я кое-что вам покажу. Случайно это я изобрел, так как у меня школа накола, приходится бороться с наколами, с маленькими вот этими push marks. И я нашел в магазине Leroy Merlin маленькую отвертку. Где она? Вот она. Внимание, барабанная дробь на 1,5 миллиметра наконечник. 1,5 миллиметра. Посмотрите. Какой он тонкий. Он тончайший. Я отрезал конец. Здесь тоже отрезал задницу, чтобы было больше компактная такая штука. Вот. И все ребята, кто работали у меня этим летом, все побежали такие, купили. Всем очень понравилось. Попробуйте. Отпишитесь, что у вас получается. Но это просто бомба. И сейчас VIP компания, вот это VIP, это Петр Замора, американская компания, польского происхождения, ребята. Мы с ним переписывались, я ему вот это показал, и он сейчас выпустил в линейку самый маленький, он называется XS Surgeon
хирург. Я ему подсказал, сделай вот такую вот штуку, это будет бомба. И это действительно бомба. Попробуйте. Если вы работаете металлическими кернами, обязательно попробуйте. Это, конечно, жестко. Это, как говорится, professional use only, то есть не стоит брать это, если вы не уверены в себе, если у вас руки трясутся и еще что-то такое. И, естественно, применять не абы где, а по назначению. Но он как раз дает максимально вот такой эффект точечного пробоя, точечного осаживания каких-то дефектов или каких-то мельчайших там шагренек. Это просто, я считаю, что это прям бомбовская бомба последнего времени, ну лично для меня. Вот такой у меня набор кернов. А какой у вас? Поделитесь, запишите нам, покажите, чем вы осаживаете, чем вы работаете. А мы пойдем дальше. Вот с этой машинкой, с белым маканчиком. Друзья, мы готовим большой материал с этим прекрасным автомобилем. Там будет много интересной и полезной информации. Будем клеить, будем стучать. Я жду ваших лайков. И не забудьте подписаться, чтобы ничего не пропустить. До встречи!